Привет, с вами Саша. И я хочу посмотреть смешные видосики вместе с вами. Давайте посмотрим. Сейчас кота уберу отсюда. Подождите. Все, давайте уже начинать. Кота я выгнал, то мешал бы. Все, давайте. Не засмейся челлендж. Кто засмеется 3 раза. Когда все знают свое место. Откуда здесь столько котов? Стив, это все твои проделки. Я обожаю котов. Теперь они будут жить с нами. Тогда с ними будешь ты и есть. Что это? Это козьи шарики. Чувак, ешь, это очень опасно. Копыты откинешь 2-3 шарика и все, хана, сдохнешь, а? Слушайте, а я в газете где-то читал. Козьи шарики сделаны с этого, с нога называется. Вот, только не помню, где это. Кстати, я ж читать не умею. Надо попробовать. Вкус какой-то странный. Я умер, ребята. Это же полное говно. Давайте же начнем. Вы поняли, в чем прикол? Вкус какой-то странный. Я умер, ребята. Смотрите. Это же полное говно. Давайте же начнем. Что же мы ждем? Поняли, в чем прикол? Так, Мурзик, что ты там делаешь? А я только поправить. Да, ты только поправить, а потом полтарелки нету. Это со мной часто происходит. Так, ребята, я ничего не пропустил, только начались. Да, прикольно, только начали. Блин, Давай. уже 2 раза. Так, тесно, осторожно. А я чуть побиться. Нормально, теперь я один-то смотрю. Таите. Нас и тут неплохо кормят. Кстати, хозяин, как у тебя дела с парковкой? Картина. Мудак и времена года. Сразу на 2 места поставить. Ты где мне свою машину ставить, даже не знаю. Вот бы кто помог. Кто просил о помощи? Сейчас я тебе помогу. Ты говоришь, он мудак. Я ненавижу мудаков. Я! Господи, что это такое? Давайте это тоже. Это смешно. Произошло, а? Это мудака одного проучили. Будет знать, как на наше место машину ставить. Из Муртелекома мастера вызывали? Да, вызывали. Интернет надо подключить. Короче, смотри, берешь конец этой фигни и подключаешь интернет. Держи кабель. Все, я пошел. Ты куда? Обед у меня. И не забудь, Муртелеком. Мы проведем интернет прямо в дом. Когда-нибудь. Что, опять ВКонтакте сидишь и не работаешь? Да нет, в Майнкрафте дом строю. С кем ты там разговариваешь? Хоть один нашелся умный, с кем можно поговорить, не то что с тобой. Что? А вот это ты зря. Беги. Дживанши. Прямые поставки прямо из колодца. Эй, помогите, а? Куда этот Стив делся, а? Я хочу исследовать колодец. Да, полное дно. Если прыгнешь в колодец, тебя ждет вот что. Полное, понял? Не может быть. Осторожно, в этом колодце же скользко. А не будет цыпак! Что тебе? В колодце ж ничего не водится, об этом даже кроликам известно. А пока все ищут Стива в колодце, подборка лучших мемосов. Срочно звони в скорую, у Мерса уже воды отошли. Какие, блин, воды? Там уже холопку видно. О, вот как появляются мерсики, а я и не знал. Мал ты еще на кота гавкать. Тогда буду пукать. Лучше ты уже гавкай. Посмотрите внимательно. Нет, это не 2 разных животных. Перед вами гулаби, необычный вид коз, которые в детстве бывают очень красивыми и милыми, а повзрослев превращаются в чертовски уродливых животных. Ну точно, когда спустя 5 лет встречаешь одноклассницу, которая тебе нравилась в школе. Ну копия, коза. На мою жену похожа. Машка, ты что ли? Все время забываешь, что прийти к 8 и выйти из дома в 8 это разные вещи. Что такое? Подожди, встала, я уже что две колбасы, перестань ты уже. Вот это будильник рукастый. Отслужил полгода в армии, считаешь себя мужчиной. Да, мозгов немного. Откосил. Вот это я понимаю. Армия хорошая, армия родная, научила отзимать меня вот так я.
А вам слабо вот так? Вот это армия, понимаю. Приходите, музыки, будем заниматься. Ну, идиоты, что хотят, то и творят. Я Капитан Америка, и я умею даже стричь. Кто тебя так постриг, а? Ходил к новому парикмахеру, капитану, мать его, Америки. Тихо, ты только не иди стричься, а то обструганит. Представляем вашему вниманию трамвай с детенышем. Скоро подрастет и будет очень длинный. Если бы айсберги были в твоем городе. Налетай, поторопись, посмотри, какая живопись. Слышь, давай познакомимся. Нет, А чё? вы в спортивных штанах. Ну и чё, и тебе купим? Вот молодец, парень, не пожалеет и девушке штаны купит. Мы простые пацаны, не судите по одежке нас. А пока Капитан Америка проказничает, мы с вами посмеемся и посмотрим новую подборку мемосиков. Мой смысл жизни мемы, отныне мемы, все так же мемы. Когда мама будет рано утром в школу. Что это с жизнь такая за тяжелая? Притворюсь котом. А, стоп, я ж кот. Так, кто меня в мему эту сунул? Я чуть не поверил, что мне в школу надо. Заткнитесь, пожалуйста. Тут коты спят. Дубак объединяет. Говорили они, весна началась, говорили они. Купил жене миксер. Почему она недовольная? Попробуй к таким миксерам блины испечь. А вот возьму и попробую. И хоба! И, хоба! Меня зовут дядя Витя. Как дядя Витя? Что? Дядя Витя. Нет, извини. Не, ну вообще, мне стало интересно, ну куда за молоком ходила мама 7 козлят, если она сама коза, она ж молоко может давать. Да любой маме нужен просто повод, чтобы иногда свалить из дома, где сидят ее 7 детей. Тогда маму можно понять. Ей бы на дискотеку сходить, развеяться. Когда зевнул и случайно запустил цепную реакцию по всему классу. Посмотрел на картинку, зевнул. Спасибо. Ребята, вы тоже зевнули? Признавайтесь. Заклинило! Вот так надо, понимаешь? Вот так надо! Ну туповатые вы, как надо зевать! Смотрите, учитесь! Когда ударил младшего брата и слышишь, как идет мамка. Тихо, не больно, все пройдет, нормально, не переживай. Я не специально. Сегодня, кстати, можешь целый день за приставку играть. Неделю. Какую нафиг неделю? Мама. Хорошо, неделю так неделю. А я пока туда со спиннером поиграю. Вот это я не понимаю, не то, что я Все, проиграл. это Русь. Говоришь, немного психанул. Да лапами неудобно на клавиатуру играть. А топором удобно бить. Да. Так, сейчас укорочу этот твой хвост, а ну и... Не понял. Я не ленивый, я энергосберегающий. И зачем тебе столько энергии? Чтоб лежать и есть. Ты знаешь, сколько на это уходит энергии? Ай-яй-яй. Всегда так. В этой жизни можно отыскать что угодно, но только не ценник от нужного мороженого. Кстати, с пельменями та же история. Когда забыл купить корм, приходишь и видишь картину. Смирение, разочарование и удивление. Вот купила туфли, нет юбки. Купила юбку, нет блузки. Купила блузку, нет куртки. Купила куртку, нет сумки. Сумку купила, туфли не подходят. Ну, молодец. Давайте уже перемотаем. А то еще минут на прощание надо будет. Все норм, короче. Да, конечно. Ребята, кто верит в Мому? Скажите мне. Я в Мому не верю. Момо не существует.
Вы сами знаете, это обычный бот. Все, думаю, уже можно прощаться. Всем удачи, до новых встреч и пока-пока. Не болейте, это обязательно. Пока.